Лекарства не помогают. Старый рецепт от кашля, которому уже 200 лет. Амиш Cough Syrup – старинный рецепт без химии. Все натурально, все просто. Мед, имбирь, лимон, яблочный уксус и немного чеснока – мощная комбинация против кашля. Мед смягчает горло, имбирь снимает воспаление, лимон дает витамин С, а уксус усиливает эффект. Пейте по 1 чайной ложке 2-3 раза в день. Особенно эффективно на ночь. Но если кашель держится больше недели, иди к врачу. Сироп помогает, но не лечит причину. Сохрани рецепт, попробуй при следующей простуде и поделись с друзьями.